Вот это пыль, это газ надо. Вон он. Короче, надо вот эту зону всю просматривать. Там ближе всего молнии сверкать будут. Пацаны, смерч. А вот в это облако воронка. Короче, гроза идет ко мне. Ух ты его. Прям уже надо мной. Все, пошел, короче, ветер. Это шквал. С минуты на минуту открою грозовой сезон, потому что ячейка реально штормовая. О! Молния! Все, сезон открыт, пацаны! Мой автобус подъезжает уже. О, загремело. Не, наверное, тут останусь. Во, еще одна. Отлично. Ну, короче, это тоже сверкает и гремит, короче. Во-во, там было. Охренеть! Сразу 2 грозы после открытия сезона. Вот первая, вот самая первая в сезоне, вот вторая. Все, если он сейчас второй раз загремит, гляну. Слабо, очень слабо. Я не знаю, слышно ли было. Со второй грозы, короче, гром. Дорогие друзья, касаемо этой фотографии, она не настоящая, то есть изображение не является оригинальным, это дорисованная фотография, ее прислал мне мой подписчик из Днепра, Ахмед ТВ, он тоже снимает грозы, так что ссылку на его канал я на всякий случай оставлю в комментариях. Всем спасибо за просмотр, до скорых гроз, дорогие друзья, и наконец-таки этот нелегкий сезон был открыт. Всем пока!